Так, всем привет. Сегодня суббота. Я на Барахульсі. Зараз подивимося, що тут є цікавого. І я вам покажу, розкажу, а ви не забудьте підписатися на канал і поїхали. Так, до вас. Так ось. От же дивіться, який ще Это, Советский на... делали, а, я там, там, где грузинка нарисована, так, да, ну, я так. Так. мы здесь хорошо. Да, взял, да, да. да, да. 17, Зараз стану, покажу, что в середине.

так, так, все такие тоже. Я еще не помыляюсь, бучер, да? Так, кнопочки мая, на Такая цена. Зараз где стану, покажу, что в так, вот у нас всередині, як виглядає Лиза. Так, и ось клейма. А я за... Так, а вот здесь я пока сейчас у него забрал. Все-таки нашел. Это что, резьба? А я не знаю, там не там. 20 минут. Так. Будете разбираться в Покусуйся. Я думаю, что там его надо посмотреть, раскрутить, что-то там заело и все. За двадцатку. Тейлор. Пихвы. Такие шкири Так, вот это такой япончик. Коштует 100 долларов. Так, друзья, вот здесь вот такие вот ножи. Это харьковский мастер выготавливаю. Зараз пробежимся, я вам покажу. Так, вот первый. Руки и кистка. Шкиряные пихвы довольно крутезно выглядят. толстая шкира. Так. Ось вот такой вариант. Тоже довольно непогано в руке сидит. Так, теж с пихвами, ну они все с пихвами, товста така добротна шкіра так Це ось то теж з такі от, от піхви до речі піхви немає таких що Схожу один на одного. Так ось дивіться, отакий. А ось цікава така. моделька это танто видно по пихвам так и ось вот такой еще вариант зараз дістану их покажу как выглядит Лезу. так ось вот такой бит петфиночку ты ж так, танта, танта, там-то все друзья, ну такие ножи по трешке, я думаю, это халява зовсім. Так, и еще вот, три таких ножичка, сейчас покажу загальный план, а потом дистану, покажу, что в середине. Так, вот такой. Кин жалует. Так, есть вот такой. Так, друзья, нагадую, что патрешки они все кушают. И вот такой. Это у нас люди делают у Харькове. Так, Ой, друзья, такие ножи, довольно качественные, круто выглядят.

Подивимося, що тут всередині. Важка така доволі. Дерево. <связь> зараз дистанут спихов покажу <связь> так, и ось как лезу так, друзья, ну, пять украинских грушев

Э, незручно одной рукой. Так, э, зараз он то одной рукой, незручно. Так. Ось отакий. Ніж. Так. ціни Ціни немає. Зараз запитаю. Так, ось отакий. Красунчик говорю, що таке. Красучик. Так. І ось отакий. Так, ну цей піх вимає ось такі. Так, і такий такий.

Шестую. Так, шесть с половиной тысяч. Так, друзья, еще трошки покажу вам. Нижиком, нижики, нижики. Да, это... Це... Кизляр это Дагестан. А? Ну, это пит, пит кизляр, да? А, А, это кизляровский. российский Ага. Так, под полторы, да? Полторы. Полторы. Коштуя. А тут три. То самодельные. Такие. пихой пластиковые. Так, друзья, это тоже це... Это Харьковские, хар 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 да? Харковские кто-то делал, да? Хар кто да, это делает человек Чехлы. Есть. 3000 кушты. А, да, кошты. А, вот я пошел просто. Да, да, да. Подумал, да, вот такой малючок. 400 гривен. 400 гривен <мис> такого. Вместе коллекции. скидывайте в и все, я вам выбью один чек. Давайте. Потом... Все вот я... так и... А там уже видите, где как, что. Вань, спасибо. А. 10? Давай, а. 10? давай. Короче, ну, Эй, а такой сколько? Такой, так, 500 гривень. Ты ж Невеличкий гастрючий. Так, друзі, ну кому цікаві. Такі ножі. Штик сюда И штычок, и, штычок еще 800. так вот саперочка. ну все такая сапырочка мини она не закреплена зараз тут закручивается так 300 300 гривень коштує все вот такой чехольчик для нее. Сердца трех есть джекона.